Добрый вечер всем. Очень-очень рад всех вас видеть. Я, наверное, буквально пару, пару ремарк сделаю по, по поводу того выступления, которое доктор только что сделал, продюсировать. Я хотел бы вот акцентировать внимание и обратить внимание на то, что вот, договор о спортивном воспитании, что это значит? Это значит то, что уже с сегодняшнего, с сегодняшнего дня будущие футболисты, будем так говорить, потому что все-таки это дети, это 13, 14, 15 лет, это, это дети еще. Но уже на сегодняшний момент они э, имеют э, зарплату, Правильно, стипендия, стипендия. ⁇ это, э, это дети приносят в свою семью первые заработанные деньги. То есть они э, таким образом ну, поднимают, во-первых, э, материальное благосостояние своих семей. Да, безусловно, это не контракт э, основных футболистов Зирки или, тем более, э, клубов Премьер-лиги э, Украины или каких-то иностранных. Это не миллионы долларов, безусловно, в год. Но тем не менее, это хорошее подспорье для, э, для существования семьи. Это... Что что? Ну, я не надо этого делать. Чего? Ну, платите его, хоть поработайте немножко, получится, а потом платите. Ну, потом зададите вопрос. Может быть, вы, может быть, вы и правы, но до этого 20 лет этим никто не занимался, и вы, и вы видите, в какой в такой разрухе на сегодняшний день находится наш футбол. Поэтому 20 лет пробовали ничего не давать, теперь попробуем пару раз что-нибудь дать. Вот. Поэтому я считаю, что это, это очень важно, и таким образом не только игроки вот молодые получают удовлетворение, да, но и их семьи. И я считаю, что это инициатива, которая должна приветствоваться и которой мы должны, о которой мы должны говорить. Да. Что еще по... Не просто о там, турнирном положении, о том, что происходит, да? какие достижения остаются, э, остаются за кадром Вот э, Вадим Селович сказал, что э, что ребята ездят на турниры, выступают. И э, вот, мы, мы дали объявление на своем сайте о том, что два возраста наши, из нашей академии ездили на международный турнир в Испании. И я хочу поблагодарить тренеров, трениров, которые, которые принимали участие и детей, которые принимали участие в, в этом турнире, за достойное выступление. И, и я надеюсь, что это только вот такой первый, первый международный наш опыт, но в дальнейшем мы тоже будем стараться, чтобы дети, которые занимаются в футбольной академии Зирки, чтобы они имели опыт международных матчей. Вот. Кроме того, что еще за кадром остается, на сегодняшний момент вы, вы все знаете, что проходит в России, в городе Казань, проходит универсиада, Всемирная универсиада, на которой э, футбольная сборная Украины. Выступают три футболиста из основного состава зирки. Это Бочку, Галенко и Пинчук, что тоже немаловажно. Три человека в сборной это, ну, это показатель. Больше я могу ошибаться, конечно, но, по-моему, больше, чем представлена зирка в университетской сборной по футболу Украины, другие клубы не имеют такого количества представителей. Вот. это то, что это то, что касается такого за э, за за кадровых моментов, то что касается текущей деятельности, то что то, что на поверхности. Я в первую очередь, безусловно, хочу э, поблагодарить э, Николая Ивановича Федоренко за то, что он принял э, предложение клуба возглавить э, возглавить зирку и э, я, наверное, выскажу общее мнение по поводу того, что, Николай Иванович, мы надеемся, что ваше пребывание здесь и наша совместная работа, они будут носить не краткосрочный, а долгосрочный характер. У нас, у нас много планов. И э, я очень хотел бы, чтобы эти планы мы осуществляли вместе, вместе с вами. Мне, как человеку, который просто любит футбол, да, не претендую на то, чтобы разбираться глубоко, но просто любит, да, мне очень нравится стиль работы Николая Ивановича. Я э, ни на одной тренировке уже присутствовал, э, хороший, грамотный, э, умеющий обучать тренер, Я надеюсь, что э, вместе, вместе с вами мы сможем э, не, не просто перебраться из первой в высшую, да, а, а да, даст Бог занять там неплохие позиции. Но это, это все в будущем. Что, э, что, что еще добавить? Э, я ожидаю, что вот этот сезон, 13-14, который у нас начинается, он в первой лиге будет очень интересным. Да? Почему, почему я так считаю? Потому что очень много команд вот в этой коротенькое межсезонье, сколько у нас? Месяц, да? Месяц этот, э, месяц э, межсезонье, но очень много команд э, получили серьезное, серьезное укрепление. Если проанализировать ту информацию, которая есть в свободных источниках, да, то вот кроме нашего усиления вы, вы сегодня э, услышали о том, что это, э, те люди, которые пришли, это квалифицированные футболисты, которые поиграли и в высшей виде, и там отметились э, положительными результатами. Вот, и э, теперь мы рады их приветствовать всех. Но кроме нас, посмотрите, Александрия достаточно тоже очень серьезно укомплектовалась игроками из высшей Стал то же самое. Э, Николаев э, тоже очень хорошо поработал на на, на трансферном рынке. Э, что еще? Авангард. Ну, то есть я ожидаю, что, наверное, порядка. 7-8 команд, то есть половина первой лиги, это ну, будет очень серьезная борьба за каждое очко. Поэтому э -э, борьба предстоит непростая, но в то же время интересная. Вы знаете, что первая игра э -э, в новом сезоне у нас 14 числа, поскольку 18 А, открытие в 17.45, то есть небольшая там программа перед началом поединка. Поэтому, пользуясь случаем всех, всех болельщиков и поклонников футбола, я призываю к тому, чтобы посетить этот матч. И хочу отметить, что и выразить свою благодарность, насколько было всем приятно, когда была такая поддержка трибун во время последнего домашнего матча с Александрией. К сожалению, результат не получился такой, как, как хотели бы, наверное, все. Но вам спасибо огромное за поддержку. Я надеюсь, что, что, что как можно чаще мы будем наблюдать такое количество поклонников футбола в Кировограде на трибунах.